происходит? Это место забыто богом. Кто бы стал править? Тебе конец! Нигде покоя нет. Ты за это заплатишь! Сдохни! Пора тебе сдохнуть! Нашла еще одну аномалию. Мы их так называем? И еще один пакет данных. Брать его? Если он такой же, как прошлый, то брать, конечно.
Это все, что мы можем. Ты не попросишь ярость бури.
Может, он даст сыворотку? Для меня? Он не внемлет просьбам. Я скорее соглашусь узреть гибель мира, чем стану на колени перед Яростным. Эй, вы двое тоже слышите эти голоса? О чем ты? С нашей стороны все тихо. Вот черт. Я возле второго пакета. Готова? Готова. Данные у меня. Вот они. Тут нужно быть осторожнее.
Смотри, Сюлин. Стань моими глазами, Сюнин.
Колдовство спасет всю мою семью. Что случилось? Почему Вельва не открывает? Не ведаю, но без ее варева мы обречены. Дверь заперта, а внутри никого не слышно. Надо осмотреть все вокруг. Кровавый след ведет прочь от дома. Это не к добру. Бабочки, кто-то потерял много крови. Я принимаю боль с радостью, Фрейя. Но прошу, дай знак. Благодарю тебя. Спасибо. Ты ранена. Тебе нужен отдых. Я отнесу тебя домой. Кровь моя. Но ран на мне нет. Я сварила зелье. Милость Фрейи. Чтобы урожай взошел. Кровавый мед. Так ты знаешь о нем. Моя боль создаст жизнь. Отнеси меня к прогалине. Я напою поле. Я встретил женщину, которой тоже нужно зелье. Она ждет у твоего дома. О, нет. Мне не видать тогда урожая. Пожалуйста, отнеси меня к следующему камню. Вельва! Боль сильна. Но я должна завершить обряд. Можно отнести ее дальше, помочь закончить обряд. Или вернуть домой, где ее ждет та женщина. Рада. Моя кровь и боль. Воля Фрейи и Фрейра. Говори, что тебе нужно от меня? Вельва, посевы не всходят. Мы голодаем. Вот-вот надо убирать поля, а на них пусто. Я знаю, что твоя земля страдает. Возьми остаток меда и полей почву. Скоро все будет хорошо. Спасибо тебе, Вельва. Я поспешу в поля. Спасибо.
Когда будет урожай, я с радостью поделюсь им с вами обоими. Приходите к нам позже.
уж нет. Душа. Спасибо. Помогите! На помощь! Help! Спасибо, друг. Thank you.
Лети, Сюнин.
соберись. Разрублю! Я ранен! Со всех сторон! Бьемся вместе!